Вот так вот растут рыжики. Конечно, поползать приходится. Червивых много. Вот крупные, это, конечно, они почти все червивые. А некоторые проверяю, ничего. Вот это я вот на полянке сижу, а вокруг вот вокруг кружу. Знаете, уже лопухи. А вот дальше вот, вон они какие там, и пуговки, и все растет. Вон они. Кругом усыпано вообще. Поляна какая-то нереальная. Здесь только переростал, да? Да. Хотя среди них может Вот быть так и вот есть. мы и собираем тут. Да. Ты меня заснял? Да, в такой позе. Ага. Ой, ну конечно. Вот они, красавцы, стоят. Так, в какую сторону? Иголочки. Это называется на коленях. Да. Это не на коленях, это По-другому никак. по-пластунски уже. Да, вон они, попробуй до них доберись. Вон они в глубине, только так и можно. Вон как Нет, залазит.